Привет, с вами Альбидара. Подписываемся, лайком, комментируем. Посмотрим. Посмотрим. Стучит, гремит. Давай посмотрим. Давно не смотрели. Стучит, гремит. На пороге стоит. Так, стучит. Окончание какой-то борьбы. С чем? Какая-то борьба заканчивается. Ну, здесь, может быть, судебные дела какие-то разрешатся, да? Что-то, какие-то по документам разрешатся дела в хорошую сторону. Гремит. Гремит куда-то поездка какая-то, да? Движение. Поездка, движение. Здесь может быть встреча с любимыми людьми, с партнером или с близкими. С партнерством тоже так же, да? И на пороге стоит. Что у тебя на пороге стоит? Осмысление и движение, уход от сомнения и опыт